Сегодня Две уточки. Вен. Тут у всех хорошие ребята. Да, но все равно его сука взял. Всем доброго. Сейчас добыл. был. Да. Дуже рады бачить. просто надо слушать меня, все будет нормально. Но нет, но это не важно. Сегодня мы разберем наступную тему. То топ понятие, тренд таким каким чином это может быть полезным для вас. Тренд ⁇ это такая штука, когда кто-то снял определенное видео, все посмеялись и это разошлось по сети. Тобто, кожен, хто буде копіювати у наступному разі, розказую про те, що я завжди віщаю внутрішні. Що було 30-20 років тому, знімали фільми гумористичні, з насиллям безумовно. Все було круто, стильно і всі получали от этого крутежого удовольствия. Почему сейчас этого так мало? Є ребята, которые там... что-то делают, там суетятся, я смотрю, у них получается, есть выхлоп, работает команда, там всех кто-то пишет сценарий, кто-то это делает то, я тебе все сделаю нахуй сам. Мота да я, распишу то это, пятое, десятое. Что касается профоборудования, там куча операторов, режиссера, это все полная чушь. Контент не должен быть идеальным. Контент, безусловно, должен быть нормальным. Мое слово любимое. Почему так? Потому что сегодня твой контент посмотрели, завтра про него забыли. Сегодня ты кто-то, завтра ты что. Поэтому выделять средства на него нужно меняемый топ. будешь транслировать контент постоянно, это будет очень хорошо. Но не Але... я. А для того, чтобы продать, такие подобные слова использовать не нужно. Контент не должен быть однотипным, вне зависимости от того, что ты продаешь. Стартовый пистолет для полива огорода. Всегда нужно рассказывать четко, красиво, снимать какие-то доп. ситуации, делать ставки, совмещения, может быть, у будет личная жизнь, тра-ля-ля, и делать это все в качестве в саунд монтажа оформление, что самое главное не молчать, а говорить постоянно уверенно, четко и красиво, потому что я доверяю тому, кто уверен.